Мы сегодня собрались для того, чтобы спросить себя, а ночью я храплю? Кто храпит? Наверное. Изредка, да. Да, потому что мы... Почему храпим? Потому что расслабляются наши мышцы. А мы с ними никогда не работаем. Они так бедненькие там болтаются и под воздухом шевелятся. И начинаются с разные звуки. Вот мы собрались для того, чтобы научить свои мышцы именно даже при расслаблении быть в тонусе. Вот мы хотим предложить с Виктором Афанасьевичем тему комплекс упражнений от храпа. Вот. Кому это интересно, пожалуйста, записывайте. Но надо сказать единственное только, что если нет каких-то патологических если все нормально здесь, да, изменений, да, тогда эти упражнения помогут. А если что-то уже... Ну, это да, понятно, я да. вот это имейте в виду, что ой, мне не помогает. Ну, значит, там что-то посерьезнее. И хочу сказать, что не только при храпе, и вообще полезно горлом заниматься. Да. Это не обязательно, может быть, кто-то сопит там и спит нормально, но мышцы наши, то же самое, что и наше тело, требуют работы. Поехали. Поехали. Значит, первое упражнение, записывайте, это звуки произносить ртом. И именно не как просто, а с напряжением. И. И артикулируйте. Итак, сколько? Чувствуете там напряжение? Вы Артикуляция. должны. Артикуляция. Все мышцы напрягаются. 5-7 раз пишите поначалу. И потом постепенно до 10 увеличивайте. Постепенно. Сначала вы устанете. Мышцы будут чувствовать. Понятно, да, первое упражнение? Простое очень. Но правильно его произносить. Как мы его показали. Второе упражнение. Работа с языком. Смешная, можете перед зеркалом. Это тоже мышца, которая работает на глотке, именно на язык, где присоединяется. Высовываем язык максимально вперед. Не вниз, а вперед. И притягиваем своим язычком назад, горло прижимаем. Как бы вытягивается, выходит язычок. И назад. Попробуем. И. С усилием. Вперед. Вперед. Кончик языка куда, когда? Вперед. Нет, когда. Назад возвращается, ложится он На место. на место. Он никуда не поднимается. Девочки, не вниз, как собачка, а вперед. Старайтесь мышцу, язык это мышца. Поэтому ее нужно вперед выдвинуть и ее же тут же затянуть внутрь. Давайте прижать. 5 раз. И. Раз. 2, 3, 4, и 5. Вы не смотрите друг на друга. Помогайте. Туловищем тоже помогайте. Да. Как бы вперед. Все мышцы должны работать. А вот язык вперед вытягиваем. Правильно. Себе в зеркале. Особенно в зеркале. Перед зеркалом. Это очень интересно. А еще интересно друг другу. Ну Это да. сразу получается. Да. Таким образом. Всем понятно упражнение. Очень. Ощущения чувствуете? Вот мы всего-то сделали 5 раз и уже ощущения. Поэтому имейте в виду. Третье упражнение. Открываем полуоткрытый рот
И вот тут кончиком языка, как иголочкой, давим на нижние зубы, на верхние, на нижние, на верхние. Давайте пробуем. А? Я буду считать. Раз, А. два, Супруг, это чтобы упруго было, как иголочкой колешь. 3, 4 с усилием, 5, 6. Да. Тепло почувствовали? Вот мне, например, вообще тепло. Да, нужно напряжение, тогда есть толк. Потому что если просто так, ничего толка Ну, нет. как мы говорим долго, а что... Это все равно, что вот, смотрите, помните, мы отжимались от пола. Видишь, есть же напряжение, да, и мы устаем, мышцы здесь накачиваются. То же самое мы качаем этот язык. С наружной стороны, с внутренней стороны. Да, с внутренней. С внутренней. Именно не вытаскивая язык изнутри. Иголочкой Прямо туда. так. Раз. Максимально. Вниз. И не спешите. Делаем медленно и очень интенсивно. Так, записали все? Главное, Челюсть чтобы не еще не выдохнуть. укусить. И челюсть не О, выдохнуть. челюсть сейчас вы работаете. Да. Так. Упражнение. Следующее, положить ручки и Вот так. кладем сюда нашу челюсть. И, значит, пытаемся открыть ее с напряжением. Держим руками здесь и пытаемся открыть челюсть. И раз, два, три, Опускаем. 4, 5. Еще, Не торопитесь. Подержали. еще. Опустили, расслабьте. Давайте. 3. Открываем рот. Открываем. Давим челюстью. Да, не даем. И сопротивление ручки наши. Ручную. 4. Еще. И еще хорошенько. Ой, для хондроза хорошо. 5. Вы почувствовали, вот, где напрягаются мышцы? Вот. Вот Глубина работы вот этих мышц. Запишите, пожалуйста. это. Кладем на ладони челюсть. И с напряжением пытаемся открыть рот. И медленно, напишите медленно, потому что быстро бесполезно. Надо подержать вот это напряжение, а потом расслабить. И последний. Да. И заключить, так записать. Заключительное упражнение тоже, оно вам интересно поможет. Значит, только внимательно послушайте. Это работаем с челюстью. Особенно аккуратненько у кого, Вставные. Привычный вид. да, вставные. Ага. Вот это место. Потому что мы начинаем челюстями тянуть, например, давайте вправо. Так, челюсти переехали. Расслабили. Работаем направо. Тянем, тянем, чувствуем напряжение. 2, 3, 4. Расслабили. 5. Ощущаем. Теперь точно так же в левую сторону. Аккуратненько влево. Сначала прислушивайте к себе. Резко не делайте. Медленно. Потянули. Расслабили. Потянули. Смешно, конечно. Да, там камера. Расслабили. Ну и что? Мы нижнюю двигаем челюсть. Нижнюю. И нижнюю, А конечно. верхнюю Верхнюю. Отлично. Отлично. Отличный вопрос. Мимо открывали У нас глаза. двигается нижняя челюсть. Челюсти двигаем. Благодаря ей мы и разговариваем. Поэтому влево. Раз. Попробуйте. Обязательно делайте перед зеркалом. 2. Ты хотела Книги. уйти, 3. поржать. 4, девочки. И 5. Главное ощущение. Почувствовали вот именно в этой вот, где соединяются наши челюсти? Вот. Запомните, после каждого упражнения я советую вам такие простые спокойно расслабить.
тихонечко головкой, чтобы мышцы расслабились. Хорошо? Вот это между каждым упражнением обязательно расслабление. И продолжайте гимнастику. Она фактически, ну, минут 5 вы будете все это делать. 5-7 минут. Перестанем храпеть? Да? Серьезно? Серьезно. Если вы будете каждый день несколько раз повторять, Каждое упражнение потрясти челюсти. Перед сном? можете перед сном, но в течение дня не забывайте повторить еще. Потому что Там же это перед сном миндально этого мало. болтается мышца, вот она и дает храп. Она Конечно. Ослабленная. Укладывается верхняя, там, да. Потому что мы, когда засыпаем, она вообще Вспомни, когда на расслабляется. спине. Здесь все у нас расслаблено. Да. Да. Там болтается. Понимаете? А если вы будете работать, то мышца уже будет в тонусе. И когда вы будете вставать, она уже не так будет расслабляться, она будет, ну, она будет расслаблена, но она будет нормально не закрывать ход, через который вы дышите. Все. Спокойной ночи. Спасибо. На этом закончили. Будьте здоровы.